Здравствуйте. Хотела бы сказать положительный отзыв о производителе вот данных каминов. Камины производится компания «Эко-камин», находятся они в Москве. Камин мы купили где-то примерно за 35-40 тысяч, ну, в этих пределах, 2 года назад. Камин чудесный, очень мало съедает дров, тепло большой от него идет, отапливает около 120 квадратов, получается, кухня, зал, коридор, и часть тепла уходит туда, дальше в коридор и в 2 спальни. Камин очень теплый, рекомендую для покупки для своего дома.